Ты хочешь 700 гривен, чтобы я тебе заплатил за бурение скважины за метр? 700 гривен? Да, всего лишь. Так а что так дорого, блядь? тут работы нечего делать. Э -э, смотри, в 700 гривен что входит? Э -э, выгрузить вот, приезжает, во-первых, техника, да, она тоже кушает. Кушает она не 3 литра на сотню, а 20 литров на сотню. Ну так Приехал на такси те... отправь. Ну, на такси тоже вариант нормальный. Дальше. Вот человек готовит уже э -э, работу. То есть будет копаться технический приемок, он входит в стоимость. Дальше труба 125, вон там лежит. Э, работа двух людей. Э, дальше обсыпка, вон там вот лежит, то, что сахар мы принесли, угу. да, это надо обсыпать. Для чего обсыпается? Э, для того, чтобы, получается, фильтровая часть, что такое фильтр? Это труба с отверстием, с нанесенным полипропленным покрытием. Песок водоносный остается снаружи, вода проступает среди вас. То есть э, обсыпка тоже входит в стоимость. Замер показники в скважины, все подготовительные работы, ну вот столько стоит. Умнейший человек в Украине. Хотите работать с ним? Бурение скважины. В каких областях? Киевская, Винницкая, Житомирская. Пишите, Фирмашка. звоните. Все контакты в шапке профиля.